Когда фермер нашел странные черные яйца, он задался вопросом, какое животное могло их отложить. Он начал присматривать за ними, и когда они вылупились, он настолько удивился, что начал плакать. Фермер Джон всегда мечтал об успешном бизнесе. Его ферма, расположенная в Аризоне, принадлежала его семье много поколений. Однако в последние годы дела шли плохо. Некогда процветающая ферма теперь едва сводила концы с концами. Растущие цены на продукты питания, усиление конкуренции и снижение спроса на его традиционные коричневые и белые яйца сказывались на его доходах. Поэтому, когда он неожиданно наткнулся на дюжину черных яиц, разбросанных по ферме, он был настолько удивлен, что около 10 минут стоял в недоумении. Он никогда не видел и даже не слышал о таких яйцах. Ни одна из его кур никогда не несла чего-то подобного. Джон на мгновение задумался, не змеиные ли это яйца, и осторожно огляделся в поисках змей среди высокой травы. Однако казалось, что существо, отложившее эти яйца, ушло. Фермер не знал, что и думать. С одной стороны, эти странные яйца могли означать пугающих существ, с которыми ему придется бороться, чтобы выгнать их из своего дома. Но с другой стороны, они могли стать тем, что спасет его ферму от разорения. Люди, возможно, захотят платить больше за такие яйца, чтобы добавить немного веселья на свой стол. Он мог бы разбогатеть, только если кто-нибудь другой не опередит его и заберет эти яйца. Джон не был вором, но эти яйца оказались на его собственности, и он был слишком любопытен, чтобы оставить их на виду. Пробормотав извинения неизвестному существу, отложившему эти яйца, он принялся грузить их в свой грузовик. Он поместил их в инкубатор на ферме и стал ждать, когда они вылупятся и раскроют свою тайну. В следующие дни Джон внимательно следил за яйцами и с точностью регулировал температуру и влажность. Каждое утро он проверял их, и его сердце радовалось при виде гладких черных скорлупок, оставшихся целыми. Он осмеливался мечтать о странных существах, которые вот-вот появятся из них. Будут ли они полностью черными? В тихие моменты Джон представлял себе бурный интерес, который могут вызвать эти редкие яйца. Он воображал, как покупатели толпами будут стекаться на его ферму, стремясь заплатить хорошие деньги, чтобы увидеть совершенно черных цыплят. Но, несмотря на волнение, Джон оставался осторожным. Он понимал, что до вылупления птенцов еще далеко. Дни тянулись, а мужчина с тревогой ждал, когда вылупятся яйца. Прошел ожидаемый срок вылупления, но никаких признаков жизни не было видно. Каждый день Джон проверял инкубатор, отчаянно надеясь увидеть трещины на скорлупках или услышать тихое попискивание цыплят, но яйца оставались неподвижными. Чем дольше он ждал, тем больше начинал сомневаться в себе. Не ошибся ли он, взяв эти яйца в дом? А вдруг они не принадлежали курам? Не подвергал ли он ферму в опасность? Сомнения закрались в его разум и подорвали его уверенность. Но, несмотря на растущую тревогу, он пытался сохранять надежду. Он убеждал себя, что эти яйца — дар судьбы, а не дурное предзнаменование. После ухода за яйцами Джон переходил к остальным делам на ферме. Кормил и поил кур, чистил курятники и собирал обычные коричневые и белые яйца. Ферма все еще боролась за выживание, и ее потребности ложились на его плечи.
Каждое дело казалось более трудным, и беспокойство о черных яйцах омрачало все, что он делал. Одним холодным утром Джон проснулся, чувствуя необычную слабость. У него сильно болела голова, и по телу ходил озноб. Он пытался преодолеть недомогание, но вскоре стало ясно, что он слишком болен, чтобы заниматься ежедневными делами. Непрестанные тревоги и бессонные ночи сказались на нем, и он слег, не в силах заботиться о ферме. Пока Джон лежал в постели, страдая от лихорадочного жара, некогда оживленная ферма начала приходить в упадок. Сорняки разрослись, курятники запустились, а кормушки опустели. Производство обычных яиц сократилось из-за отсутствия Джона, что сказалось на животных. Соседи перешептывались, обеспокоенные состоянием когда-то процветающей, а ныне приходящей в упадок фермы. Томас, давний друг и сосед Джона, первым решил действовать. Он решил наведаться на ферму и посмотреть, не нужна ли Джону помощь. Подойдя к дому, он увидел признаки запустения и понял, что случилось что-то серьезное. Томас постучал в дверь и обнаружил, что Джон едва может выбраться из постели. Поняв серьезность ситуации, Томас быстро взял все в свои руки, чтобы позаботиться о ферме, пока Джон не поправится. Томас ухаживал за курами, чистил курятники и следил за тем, чтобы животные были накормлены. Он даже обратился к другим соседям с просьбой помочь на ферме. Однако в своем ослабленном состоянии Джон забыл рассказать друзьям о таинственных яйцах в инкубаторе, и вскоре Томас с остальными соседями получили сюрприз, который им и не снился. Одним вечером, когда Томас заканчивал дневные дела, он услышал тихое попискивание, доносившееся из курятника. Сердце его дрогнуло, и он поспешил внутрь. Осмотрев ряды гнезд, он понял, что звук становится громче. Наконец он добрался до инкубатора и увидел движение внутри. Он был потрясен этим зрелищем и гадал, где же Джон раздобыл такие странные яйца. Он поспешил обратно в дом, чтобы рассказать своему другу, что таинственные яйца в его инкубаторе начинают вылупляться. Что же именно было внутри этих яиц? Джон лишь покачал головой, говоря, что пока не знает, но, несмотря на слабость, его глаза загорелись надеждой. Возможно, это был тот поворотный момент, которого ему так не хватало. По мере выздоровления он рассказал Томасу все о странных черных яйцах, от их обнаружения до бессонных ночей, проведенных в тревоге, что они могут означать гибель его фермы. Он был рад, что теперь, когда яйца наконец вылупляются, рядом есть друзья. Если из них вылупится что-то плохое, они помогут ему от этого избавиться. Но если появится нечто особенное, то они разделят с ним радость. Через 2 дня Джон достаточно окреп, чтобы вставать с постели. Он и Томас склонились над инкубатором. Оба мужчины выдохнули, с облегчением поняв, что существа внутри яиц действительно птицы. Но они сильно удивились, когда разглядели цыплят. Каждый цыпленок был чудом, с гладкими черными перышками и ярким любопытным взглядом. Томас быстро достал телефон и стал искать ответы в интернете. Это были цыплята Аям-Цемани, наконец произнес он взволнованным голосом. Джон повернулся к нему с озадаченным видом, он понятия не имел, что это за цыплята. Рассмеявшись, Томас объяснил, что это исключительно редкая и востребованная индонезийская порода кур из-за их угольно-черной окраски, включая глаза,
клюв и даже кости. Их яйца можно продать по баснословной цене, а люди наверняка будут платить просто за возможность увидеть этих кур. Он был почти уверен, что они решат все финансовые проблемы Джона, и не мог понять, как эти яйца оказались на его ферме. В этот момент Джона захлестнули эмоции. На глазах у него навернулись слезы, и он не пытался их сдержать. Он так упорно боролся и так много пожертвовал, а теперь, наконец, держал в руках обещание лучшего будущего. Вид редких и прекрасных цыплят принес ему глубокое чувство облегчения и радости. Его ферма была на грани краха, но судьба даровала ей шанс на процветание. Новость о необычных цыплятах быстро разнеслась по округе. Соседи, помогавшие во время болезни Джона, собрались на ферме, чтобы увидеть необыкновенных цыплят. Они изумлялись их темному оперению, и поразительная внешность вызывали восхищенные вздохи. Цыплята символизировали новое начало, шанс возродиться и вырасти. Наблюдая, как цыплята исследуют новый мир и клюют солому, Джон испытывал чувство удовлетворения, которого не знал многие годы. В последующие дни он тщательно ухаживал за цыплятами, стремясь обеспечить им наилучший уход. Он соорудил для них специальный вольер с обогревателями и свежей подстилкой, документировал их рост, вел записи об их развитии и поведении. Но вскоре Джон начал замечать нечто необычное в этих цыплятах. Их уникальные характеристики выходили за рамки потрясающей внешности. Цыплята были невероятно выносливыми. Они благополучно переносили условия, которые стали бы испытанием для других пород. Они росли быстрее и крепче, чем ожидал Джон, и демонстрировали жизнестойкость, выделявшую их среди остальных. Их перья были не просто черными, а обладали переливчатым блеском, при определенном освещении они мерцали зелеными и пурпурными отблесками, будто в их оперении жило волшебство. Джон тщательно документировал эти наблюдения. Он понял, что его стая удивительна даже среди редкой породы. Однажды к Джону нанес визит некий мистер Харрис, богатый инвестор, интересовавшийся редкими и экзотическими породами. Он услышал о цыплятах Джона и страстно желал увидеть их своими глазами. Мистер Харрис был сразу же очарован видом цыплят. Он восхищался их неповторимой красотой и отметил их впечатляющее здоровье и силу. Он повернулся к Джону, его глаза горели интересом. Он никогда не видел ничего подобного. Джон ощутил прилив гордости. Он согласился, что цыплята особенные, и объяснил, что вложил все силы в их выращивание. Мистер Харрис задумчиво произнес: «Я считаю, что эти птицы имеют значительный потенциал как для разведения, так и для привлечения специализированных рынков, готовых платить более высокую цену за их редкость и красоту. Позвольте сделать вам предложение». Он был готов инвестировать в ферму Джона, обеспечив необходимую финансовую поддержку для расширения и улучшения условий. Взамен мистер Харрис хотел получить долю будущей прибыли от продажи Аям Цемани. Это было щедрое предложение, которое обеспечило бы финансовое будущее Джона. Что важнее, оно гарантировало бы стабильность и рост его фермы. Джон внимательно выслушал и обдумал предложение. Это был тот шанс, которого он так долго ждал. Возможность не только спасти свою ферму, но и вывести ее на новый уровень,
о котором он и мечтать не мог. Крепким рукопожатием Джон принял предложение. Огромный груз свалился с его плеч. Вопреки всем препятствиям, он не только спас свою ферму, но и превратил ее в сияющий пример надежды и процветания. Дорогие зрители, а вы когда-нибудь видели Аям Цемани? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.